Здравствуйте, дорогие друзья, наши телезрители телеканала Евразия и передачи «Встречи у камина». Здравствуйте, дорогой и уважаемый владыка Ириней. Здравствуйте, дорогие братья и сестры. Необыкновенная у нас сегодня встреча. 5 лет мы с вами встречаемся, но приходят такие дни в нашей жизни, когда проходят праздники, там какие-то большие наши с вами, Новый год, День мудрого человека, еще что-то. И мы обращаемся душой к чему-то более высокому, потому что душа всегда куда-то вверх стремится. И мы начинаем отмечать такие праздники, такие мероприятия, которые связаны с нашей жизнью православных христиан. Вот. И, конечно, я не могла не пригласить владыку Иринея, потому что именно сейчас, когда прошли рождественские, впереди крещение, богоявление, следующие праздники, чтобы немного вы что-то о них узнали, и, может быть, еще нас с вами стало больше тех людей, которые устремились к своей душе наконец-то. Слушаю вас. Спасибо. Благодарю вас за то, что пригласили. И есть возможность поделиться размышлениями о тех или иных праздниках. И в частности известно, что многие люди отмечают Новый год 1 января. Это понятно. Как церковь относится к этому дню, к этому празднику? Следующий ответ. В жизни каждого человека порой наступают моменты, когда мне неприятно. Я осуждаю себя по той причине, что совершаю те или иные поступки не самые хорошие. И порой мечтаю сбросить груз грехов и начинать новую жизнь. И многие должны видеть в этом дне, празднике Нового года, как новый толчок к новой жизни. Забуду прошлое. Попробуй простить и изменить свою жизнь в лучшую сторону. И дай Бог, чтобы Новый год для каждого служил воистину переменам моей жизни. И важно, чтобы мое изменение в лучшую сторону заметили окружающие. После Нового года наступает большой праздник Рождества Христова. Этот праздник в древности отмечался в один день вместе с крещением. И в IV веке святитель Иоанн Златоуст очень постарался, чтобы было 2 отдельных праздника – Рождества Христова и крещение Иисуса Христа. И если говорить о Рождестве, то порой, если человек берет Священное Писание, Библию в свои руки и начинает читать книги Нового Завета, то, открывая первую книгу, прочитывая первую главу, ему порой становится скучно, непонятно. По той причине, что там перечисляются одни имена. Кто-то кого-то родил. И думаешь, зачем все это? Но для Библии важно показать связь тех людей, которые жили намного раньше Христа, со Христом. Первое, показывая, как продолжается человеческий род. Но порой возникают вопросы. Написано: Иисус Христос, сын Авраама. Иисус Христос, сын Давида. Так в каком смысле? И как он может быть сразу сыном Давида и сыном Авраама? Чтобы ответить на этот вопрос, то стоит смотреть
А что общее было между сыновьями и Авраама, и Давида со Христом? К тому же это были люди, которые жили в разные времена. Авраам намного раньше Давида, а Христос намного позже Давида. Итак, у Авраама был любимый сын, которого он должен был принести в жертву. Бог указал праведнику взять его и пойти на гору. И вот он берет сына и направляется с ним на ту гору, где сегодня центр Иерусалима, где когда-то был построен первый, а затем второй Иерусалимский храм. 3 дня он шел. Он умирал и воскрешал каждый раз. И вот наступил момент, он поднимается вместе с сыном, взяв дрова и огонь. Сын спрашивает у отца: папа, отец, вот дрова, вот огонь, а где жертва? И папа отвечает, говорит ему: Бог укажет. Вот они поднимаются, и он должен принести сына в жертву. Он разложил дрова, предложил сыну лечь. И вот он поднимает руку, зарезать, принести в жертву. И Бог, видя его веру, останавливает его. Они заметили, что где-то рядом животное, и то животное принесли в жертву. И вот какая связь между Христом и сыном этого праведного Авраама? А тем, что Христа принесли в жертву. Он шел добровольно, как сын Авраама. Угу. В этом смысле он сын Авраама, он похож. Что касается Давида, то известно, что у Давида самый видный сын, который правил страной, был Соломон. Да, о нем мы много и слышали даже. И хотя, так сказать, не относимся к таким глубоко верующим людям. И вот у Давида была цель, мечта – построить в Иерусалиме храм. Он собирает материал, готовится, все. Но подходит пророк и говорит ему: ты не имеешь права строить, у тебя руки в крови. Он много воевал, расширял пределы родины. Империи своей, по-моему, там было большое государство, да? Израиль, да. Да, большое государство. И проливая кровь, ты делаешь угодное людям, но чтобы строить храм, это неугодное дело Богу. По этой причине Бог говорит: построит храм твой сын Соломон. Угу. И вот он остановился. И, кстати, по сегодняшний день иногда приходят разные люди и предлагают: давайте я вам построю какой-то храм. Так. Сразу беседую с ними, узнаю: а на какие деньги? Если это деньги, где слезы, кровь, Жертва, да, людей. не допускаю. Не допускается, да? Нет, потому что четко Слово Божие говорит: руки у тебя в крови, не имеешь права строить. Несмотря на то, что он старался для своего народа, для своих людей. Ну, тогда, получается, Соломон построил храм, Так. и приносили в этот храм жертвы. Христос позже основал церковь свою, Так. и эта церковь по сегодняшний день живет. Христа пронзили копьем, и потекла кровь и вода. Это символ крещения и символ причастия. То есть кровь и вода? Да, в тот момент вот это символ
Крещение? И причастие. А как вы И человек через крещение приходит в храм, так. через причастие он становится настоящим христианином. А, причастие, когда он проходит обряд таинства причащения. Да, вот эти, да. И говоря о крещении, воистину человек становится христианином. Первый шаг. И по сегодняшний день в память о том, что Христа когда-то крестили в пустыне Иорданской, многие приходят, где освящается вода, и окунаются в воду. Если ты хочешь причащаться, если ты хочешь набрать воду, попить воды святой, ты должен по евангельскому глазу, есть такие слова в Священном Писании, если ты вспомнил, что что-то имеешь на кого-то и пришел в храм, ты просто должен вернуться назад, помириться с ним, простить, просить прощения и только потом приступать. Владыка, То же самое окунаться в воду, то же самое попить эту воду святую. Ты должен быть готовым. И то нельзя смотреть на то, что, если я купаюсь на крещении, а кто-то не купается, я лучше, чем он. Нет. Дальше все-таки знать, что по вере моей, но если врачи рекомендуют кому-то воздержаться, лучше слушать врача. Что если врачи говорят, Советую, воздержитесь, то как можно прикоснуться к святой воде? Может быть, в той же ванне? Можно, да, но просто даже подойти к водоему, руки там взять воду, попить чуть-чуть, может быть, лицо умыть. Облиться тоже, может быть, можно немножечко? Ну, на улице, не знаю. Нет, не на улице, а вот есть ванна у человека, есть душ. Ну, конечно, да. Может быть, каким-то таким образом. То есть не рисковать, правильно? Не рисковать. Не рисковать. И даже если сегодня есть какие-то ограничения, и нам говорят, что нехорошо, нежелательно, не должны люди быть вместе, окунаться в воду, то мой ответ был следующий. По вере людей и по вере священника вода освящается, становится святой. Человек заходит в воду, удивительно, многие купаются на крещении и не болеет. Если я запрещу священнику, если священник не пойдет освящать воду, а люди полезут, если кто-то заболеет, виноват в какой-то степени, в том числе и священник. По этой причине искушать никого не имею права. Священник будет освящать воду, но если кто-то не позволит кому-то, пускай сам объясняет, почему. То есть, если люди поехали, Конечно. вот в какой-то водоем окунулись, но он не освящен, да? Могут заболеть. Да. Могут заболеть. Да, понятно. Но я бы не хотел, чтобы Поэтому кто-то... любой в этом случае водоем, в общем, любой, должен быть приглашен священник. Конечно, да. Но еще мы с вами что-то вы хотели интересное нам сказать. Но, наверное, это связано. Дело в том, что, батюшка, вы, по-моему, у нас, я не знаю, один, может быть, не один, кто посещает постоянно, в красной зоне находится. Правильно? Я не ошибаюсь, что вы бываете в красной зоне очень часто. Когда вам позвонишь, часто говорят, владыка в красной зоне. Что такое красная зона, люди наши знают после этой пандемии, которая не кончается и грянет вот новая волна. Вот бывая в красной зоне, общаясь с людьми, ваши советы нашим людям, просто как людям. Даже не думал, что многие люди вот так как бы знают, что я бываю. Да, я очень часто бываю. Да. Но об этом открыто, афишировать и прочее, я не старался, но все равно люди узнают и звонят, просят, что я пришел. Главный какой совет? Приезжая туда, встречал многих людей. Или просто подходили ко мне. Или подходят люди к врачам и говорят, что вы делаете, как вы лечите, да вы ничего не умеете. Давление
на врачей со стороны родственников, со стороны людей. Вот это самый большой минус. Потому что в разговоре с кем-то мое состояние, внутреннее состояние передается ему. Если я осуждаю врача, если я кричу на него, если я ругаюсь с ним, каким он станет? Вот тот негатив, он будет у него. А после он пойдет к моему родственнику, к моему родному лечить. Врач успокоится, придет чуть-чуть в себя, но все равно остаток негатива остается. Он передается не кому-нибудь, а твоему родственнику. По этой причине совет: помолитесь за врачей, благодарите их, сочувствуйте им, но не кричите, не ругайте их. Они знают, они делают, они стараются. Я помню про первое время особенно. Врачи приходили, практически плакали. Говорили: владыка, как быть? А я видел. Палата, коридор заполнены. Особенно первое время. 5 больных, 3 аппарата или 2 аппарата. Кого подключать? Вот. И получается, кто-то говорил: неужели я убийца? Или смог, потому что надо было или этого подключать, или другого. Я говорю: слушайте, вы делаете все возможное. Вы герои наших дней. Но ни в коем случае нельзя считать, что вы убийца. Вот приходилось утешать, в том числе и больных. Не только больных, а в том числе и врачей. С больными тоже побеседуешь. А если я прихожу в больницу, то не только для того, чтобы исповедовать человека, причастить, это несколько минут и все. Благо пускают меня, и прихожу кормить, убирать тарелки, помочь спустить на первый этаж мешки. Много работы. И они рады, что приходят волонтеры. Разбед, бывает, да. Таблетки раздать. И ты должен быть рядом с человеком. Он выпил, ты уже дальше к другому. А вы же в костюме, он не знает, батюшка это или не батюшка. Ну, понимаете, у меня на рясу черную я одеваю костюм, а на костюме еще одну рясу. Понятно. Поэтому они знают. Поэтому они не знают. Мне нравятся такие слова, я хочу с вами поделиться. Человечеством правит врач. Предпочтение отдам я врачу. Я вручил ему первый плач и последний свой вздох вручу. Ну, конечно, здесь и врачу, и священнику, и близким, но все-таки по отношению к врачам спасибо вам за такой хороший совет. Ну и ваше пожелание нашим телезрителям. Дорогие братья и сестры, приближается праздник, дай Бог готовиться к этому празднику серьезно, слушая рекомендации врачей и помнить, святыня – это великое дело, и относиться к святыне каждый должен как к святыне. Берите воду святую домой, окропляйте ваши дома и просите прощения друг у друга, чтобы каждый знал: в моей жизни состоялась новая встреча со Христом. Наше пожелание для вас – быть светлым лучом для других, самому излучать свет. Вот высшее счастье для человека, какого он только может достигнуть. Аминь. Всего доброго. До свидания.